Люк открывается, мы открыли и услышали, что идет именно вот по этим трубам. Как будто крутится какой-то механизм. Все время проходит и задевает за что-то. Вот такое. Вот так как-то. Ну, то есть она стучит, потом затихает, опять стучит. Там ночью лежишь, и просто такой звонкий прям удар какой-то по трубам, кто-то, ну, как молотком ударил, аж просыпаешься. Когда уже слесарей вызвал, они рассказывают, что уже соседи думали, что это я по батареям стучу. А на самом деле это вот какие-то трубы там проходят, какие-то непонятные. Это бум-бум-бум. Как будто бы палкой по ведру стучат. Я работаю дома на удаленке, то есть я 24/7 нахожусь дома. Выхожу с ребенком гулять, выхожу в магазин. У меня сейчас слезы потекут, потому что это на самом деле очень больная тема. Я начала принимать антидепрессанты, потому что я понимаю, что это сказывается на моей жизни, на моем отношении к работе и вообще к мировосприятию. Когда ты не спишь до 3-4 часов, потом ты в 7 встаешь и продолжаешь работать.